Друзья, приветствую вас на канале Путь. Тут уже второй день меня жена заставляет собирать какие-то то ящики, то еще что-то. Взгрустнулось мне в очередной раз, когда я увидел эти ящики. Беру инструкцию, смотрю, а тут-то оказывается по инструкции я не подхожу. Вот здесь нарисовано, что грустный мастер не должен быть, веселый мастер должен быть. Вот оказывается в чем дело. Читайте, друзья, внимательно инструкцию. И если вы грустный мастер, не беритесь за это дело. И вот так, друзья, после сборки я превратился в веселого мастера. Но до начала сборки я был грустным мастером. Так что секрет сборки любой мебели — это быть веселым мастером.